Сегодня мы рассматриваем о задержании гражданина Кыргызской республики Султанова Манаса Асеневича. Ранее был документирован фамилия Исмаилов, 1974 года рождения, уроженец города Москва, Российской Федерации, неоднократно судимый, занимался ломбардной и ростовщической деятельностью. Так. Ко мне поступило очень много заявлений от наших граждан о том, что как они пострадали от действия Султанова. Мы начали расследовать его деятельность, мы начали рассматривать, чем он живет, что он делает, как он зарабатывает. И все эти информации начали заблаговременно собирать. Так? И в конце концов, все эти материалы, когда все материалы собрали, мы решили возбудить уголовное дело, так как от его деятельности, от его работы, оказывается, все время страдают люди. Поэтому мы решили возбудить уголовное дело и расследовать. Расследовать это все как бы в рамках уголовного дела, и чтобы дать ответ всем. Уже в начале расследования данного уголовного дела мы выяснили несколько его действий по части его работы. В рамках расследования указанного уголовного дела были получены факты незаконной деятельности Манаса Султанова. В частности, последний, преследуя корыстные цели, осуществлял противоправную ломбардную ростовщическую деятельность, направленную на извлечение прибыли за счет граждан, находящихся в затруднительном материальном положении. Манас Султанов, используя сложившиеся задолженности, организовывал меры по незаконному завладению движимым и недвижимым имуществом своих клиентов, в том числе жилыми помещениями, земельными участками и коммерческими объектами, оформляя переход права собственности посредством заключения фиктивных либо мнимых гражданско-правовых сделок с привлечением подконтрольных нотариусов и иных аффилированных лиц. То есть он думает только о себе. Все ломбарды должны давать проценты, если там простым языком сказать, не выше 30%. Все. Максимально 30% должно быть. Со всеми накрутками. Не больше. А у нас ломбарды работают 40, 50, 60, 100% некоторые накручивают. Так? Это все незаконно. Всех этих таких ломбардов, которые, не соблюдая статью 6 о ограничении ростовщической деятельности закона, не соблюдает, их нужно привлечь к ответственности.